Всем привет, вы на канале Glassme, и сегодня мы поговорим о таком существе под названием скрип-половиц. Это довольно стрёмное существо, и скоро вы увидите его картинку. Ставь лайк, если ты не хочешь... Так, что-то меня не туда понесло. Кстати, и напишите, пожалуйста, в комментариях, вам нравится, когда я шучу в роликах, или мне быть серьезно, как настоящий детектив. Рост неизвестен. Вес неизвестен. Пол предположительно мужской. Разновидность криптид. Тип гуманоид. Способности неизвестно. Цель, мотив неизвестно. Нравится. Искать. Не нравится. Неизвестно. Описание. У него обвисшая серовато-фиолетовая кожа и туловище, похожее на лапшу, если смотреть сквозь тени рядом с дверным проемом. У него отсутствуют некоторые черты лица, такие как глаза, нос и уши, хотя ясно, что они были бы там в какой-то момент из-за видимых глазниц и углубленным на боку головы, видимо, место бывшего носа. Широко открытый рот похож на структуру с тем, что может быть вторым ртом внутри. Очень заметен на лице существа, кажется, что он пытается улыбнуться. У существа также есть то, что считается своего рода предактом, которое, скорее всего, используется для его передвижения. Да, об этом существе тоже мало известно, но так получилось. Ладно, а на это все. Всем пока, до скорых встреч. Пока-пока.